Ольга Васильевна, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, Николай Иванович. Прокомментируйте, пожалуйста, чем закончилось заседание? Ну, в общем-то, заседание закончилось ничем, так как не было адвокатов и перенесено, вернее, рассмотрение по мере пресечения, в общем-то, Николая Николаевича на завтра на 9 утра. Скажите, а вы здесь все время были, да? Да, я все время был. Вот. Этот беспредел, я не знаю, когда кончится. 10 месяцев уже без прогулок, без всего, да. Вот, это сказывается на его здоровье. Иногда и давление подскакивает, иногда и сердцебиение что-то, понимаешь, это самое. Ну нет, и без прогулок, какие бы тренажеры не были, без прогулок, все-таки нельзя. Там движение, там свежий воздух, а в движении все, весь организм работает. Ну, а потом я хочу сказать, что, конечно, такой домашний арест, это, наверное, самое худшее, что можно придумать для Николая Николаевича. Он очень такой подвижный человек, он общительный человек, понимаете? А здесь просто раз и обрубили. То есть адвокаты, отец. Понимаете, сторонники стараются приезжать, приходить под окна, но кому это, в общем-то, понравится. Уже вызывали и полицию, все. Конечно, соседи против. Да, конечно, нет, соседи понимают, и дай бог, что у них все-таки есть терпение там какое-то, они все прекрасно, они хорошо относятся к Николаю Николаевичу. Но, понимаете, обидно, если человек действительно к чему-то призывал, к противозаконному. Действительно, он какие-то умыслы держал. Я не знаю, просто читаешь, то, что слушаешь, то, что говорит следователь, простите, просто такой абсурд. Сейчас иногда такой абсурд делает, что да, он говорил одно, а в уме совсем держал другое. Да. Это Это как? Это человек, который вообще следователь Следственного комитета может сказать. Он, действительно, говорит одно, а в мозгах у него совершенно другое. Как будто по телепатии они что-то определили, что у него в голове. Спасибо, Светлана, просто спасибо за комментарии. Да, спасибо. Спасибо, до свидания. До завтра, всего доброго. Всего доброго. Николай Иванович, всего доброго.